Васенька, тебе ж не кормят, Васенька. Ну, по тебе же не видно, что ты голодаешь. Вась, ну вот ты мне скажи, что оно тебе так не угодило? Чем оно тебе там пахнет? Вася, ну тебе надо вот это же, Вася. Вася, это называется от жира уже бесишься. Ты мой маленький, ты такой красивый котеночек. Васенька, и помолимся, да? Ну, Васька, молись, молись. Елис, ты что, тоже заодно? Ну, Келес. Поумнее, да, Келес?